Ой, что-то я наелась. Я тоже. Вы чё, быстро доедайте? Маша, тебе еще Антошку кормить. Тибулека. Не буду это едать, все, спасибо. Давайте, кушайте. Так, дети, чтобы все доели, поняли? Ладно. Хорошо. Я не хочу больше. Так не ешь. Папа сказал, да есть. Так сейчас папы тут нет. Пойду на него позаедаюсь. Люлей, видимо, хочешь получить. Ты чё? Доедаю, и ты тоже доедай. Зачем? Ну, видишь, мама не доела. Папа там ее. Ой-ой-ой. И, Саша, сделай с одуванчиком что-нибудь. Не понял. Как вкусно. Не успеешь взяться, уже все разлетелось. Ага, сейчас нашла еврея.